Категорично витаем у вас беля ваших рідко кристалличных экранев. Здравствуйте, дорогие россияне! Мы знаем, что благодаря интернету наши программы таки доходят до вас. И несмотря на всю вашу острую критику, этот контакт для нас очень важен и интересен. Так случилось, что на данный момент большинство украинцев имеют возможность получать информацию как со своих отечественных, то есть украинских телеканалов, так и следить за программами российских. Вы же находитесь в информационном поле исключительно своего государственного телевидения, что ставит вас в менее выгодное положение с точки зрения объективной оценки той сложнейшей ситуации, в которой сегодня оказались народы Украины и России. Даже если эти странные неугомонные хохлы несут полную чушь, то, наверное, таки есть смысл иногда к ней прислушиваться, дабы убедиться лично в нашей сумасбродности, что само по себе только укрепит вашу уверенность в собственной правоте. Нас с вами очень многое связывает. И недаром мы сейчас стоим возле нашей киевской родины матери, водруженной еще в советские времена в память о событиях, связанных с форсированием Днепра во время Великой Отечественной войны. Тогда тут, на этих берегах, полегло за несколько дней около полумиллиона наших с вами дедов и прадедов. Сейчас ситуация складывается так, что, возможно, в ближайшее время нам с вами опять придется воздвигать подобные эпические сооружения, но уже без помощи проклятых фрицев. Так что же нас на это толкает? Вам интересно? Тогда мы начинаем. Итак, заложниками каких обстоятельств являются наши народы, вынужденные заниматься взаимным истреблением на протяжении столетий? Вопрос сложный. Поэтому будем обращать внимание на явления и факты, не фигурирующие в официальных хрониках, писанных прислужниками разных режимов. За спиной у Родины Матери находится запад, то есть правый берег. Там дальше э, Польша и та самая их Гейропа. А лицом, щитом и и мечом Родина-Мать смотрит в направлении левого берега, то есть туда, где находитесь вы, россияне. Монумент скульптура Родина-Мать, стоящий в Киеве на высоком правом берегу Днепра, относится к Национальному музею истории Великой Отечественной войны. В 1981 году в День Победы комплекс открывал генеральный секретарь ЦК КПСС Леонид Брежнев. Планировалось, что монумент будет покрыт сусальным золотом. Однако от этой идеи отказались. Над проектом работал известный советский скульптор Евгений Вучетич. Общая высота статуи с постаментом 102 метра. Запомните, пожалуйста, эту цифру. Получается, товарищ Брежнев не знал, что согласно всем традициям, воины всегда поворачиваются спиной только в сторону, откуда не исходит опасность, а щитом и оружием только туда, где находится враг. Даже если, дорогой Леонид Ильич, будучи недалеким человеком, ничего не понимал в этих вопросах, то за его спиной такие стояли люди, прекрасно понимающие данные почти эзотерические моменты. И сегодня Родина-Мать как никогда подтверждает правильность своей пространственной ориентации. Скульптура «Родина-мать зовет» – композиционный центр памятника ансамбля героям Сталинградской битвы на Мамаевом кургане в Волгограде. Одна из самых высоких статуй мира – авторство все того же скульптора Евгения Вучетича, приложившего руку к киевской родине-матери. Строительство монумента было начато в мае 59 -го года и завершено 15 октября 67 -го. Общая высота скульптуры – 85 метров. Высота же самого земляного кургана все те же 102 метра, соответствующие высоте киевской родины матери вместе с постаментом. Сталинград и Киев два города во время битв, за которые погибло рекордное количество людей. По сути, эти две самые большие в мире женщины стоят лицом к лицу направив друг против друга свое оружие. Куда и от имени кого они за собой зовут или защищают? На Мамаевом кургане захоронено 35 тысяч человек, погибших во время Сталинградской битвы. Само название «Мамаев курган» известно издавна, еще со времен татаро-монгольского ига. Согласно древним легендам, именно тут захоронен в гробнице в золотых доспехах главный хан Золотой Орды Мамаев что было доказано в прошлом многочисленными археологическими находками. Но сама гробница не была обнаружена. Получается, что мать Волгоградская находится в постоянном конфликте с матерью Киевской. Да, господа, это лишь символизм, но миром правят символы и знаки, а не слово и закон, как заявлял Конфуций. А символом чего или кого являются эти грозные женщины, которых мы... Привыкли воспринимать материально. Знакомьтесь: древняя индуистская богиня Кали, богиня Мать Символ разрушения единственное в мире известное женское божество с мечом в руке. Чтобы извлечь пользу из вечности, которая является Кали, нужно принести в жертву нашу смертную природу. С 12 по 19 века в Индии была распространена тайная секта тугов фанатиков посвятивших себя служению Кали как богини смерти и разрушения. Через массовые жертвоприношения богини, в результате которых было ритуально убито около двух миллионов людей. Вот как богиню Кали изобразили в известном фильме «Пираты Карибского моря». Готовы ли мы сегодня принести новые людские жертвы этим древним богиням? И вообще вы не находите странной эту необъяснимую тягу советского, казалось бы, атеистического руководства к древнему религиозному символизму. Малопонятному простому люду. Наша киевская мать находится в постоянной конфронтации с вашей Волгоградской. Причем на земле киевской есть свидетельство того, что тут в глубокой древности вели серьезную оборону против некой силы, угрожавшей именно с востока. Змеевы валы. Народное название древних доисторических оборонительных валов по берегам притоков Днепра южнее Киева. Укрепление представляло собой искусственно созданные земляные валы, дополнявшиеся рвами. Общая протяженность валов составляла около одной тысячи километров. Мы можем усмехаться этим историческим измышлизмом, но факт остается фактом. Согласно последним социологическим опросам, значительная часть населения вашей страны мечтает видеть в центре Киева российские танки. Нам что, опять тут на правобережной Украине восстанавливать змеевы противотанковые валы, как в далекой древности? 23 февраля 2014 года рано утром известный российский художник-акционист Петр Павленский вместе со своими товарищами устроили акцию в поддержку украинского Майдана в центре Санкт-Петербурга. На малом конюшенном мосту напротив храма Спаса на Крови протестанты развернули на мосту два флага – черный и государственный флаг Украины. Разложили и подожгли автопокрышки и начали стучать палками по металлическим листам. Горящие покрышки, флаги Украины, черные флаги и грохот ударов по железу – это песня освобождения и революции, говорится в манифесте акции. Майдан необратимо распространяется и проникает в сердце империи. Борьба с имперским шовинизмом продолжается. Назад дороги уже нет. Сам питерский храм на крови облицован снаружи гранитными плитами, на которых четко указано, какое количество жертв было принесено со стороны Российской имперской армии во время всех войн по славу царя и Отечества. Мы себе позволили еще раз в наших программах вспомнить про эту акцию, так как ее символизм и пророческая значимость уже просто пугает. После горящих покрышек именно напротив храма Спаса на крови в Крыму ровно через неделю начались военные имперские игрища, которые могут привести к тому, что потом храм на крови украсят новые гранитные плиты с невеселыми цифрами. А оно вам надо? 17 декабря 1788 года, во время русско-турецкой войны, после осады крепости Очаков, русская армия одержала одну из самых своих грандиозных побед в Черноморском бассейне, разгромив с минимальными для себя потерями турецкую армаду. 5 февраля 2014 года российские войска перекрыли украинским кораблям выход из Севастопольской бухты, затопив большой противолодочный корабль «Очаков». Символизм. И еще раз символизм. И пусть большой противолодочный корабль «Очаков», так и не дождавшись обещанного ремонта, был выведен из боевого состава и мирно себе стоял в одной из крымских бухт. Но топить в такой ситуации бывшее боевое судно с таким названием, с четкой привязкой к одной из самых великих побед Имперского российского флота, это недальновидный поступок. Такими креативными картинками мы, украинцы, подогревали свою фантазию в преддверии Евро-2012. Через два года получили материализованную идею на том же Майдане. Сейчас же кто-то в России шутит вот таким образом. А это последний писк среди демотиваторов. Но не можем мы уйти от погружений в этот мистический символизм. Ибо тут в Украине за последние три месяца мы получили массу странных случайных совпадений. А случайностей, как известно, не бывает. Каждая случайность ⁇ это просто неосознанная закономерность. За последние несколько дней в Москве и Санкт-Петербурге были задержаны десятки людей за участие в несанкционированных антивоенных митингах на фоне масштабных народных протестов, призывающих раз и навсегда покончить с фашистствующими хохлами. Это же наваждение какое-то. Вы сами верите в то, что вам показывают на ваших телеканалах? Понимаю, что сейчас может прозвучать с вашей стороны риторический вопрос, неоднократно ранее озвученный многими вашими политиками. А что значит, американцам можно, кого попало утюжить своими танками и самолетами, а нам нельзя? Ирак, Ливия, Иран ⁇ сфера интересов американской военщины. Эти страны отличались от многих тем, что местные башки установили свои маленькие диктатуры со всеми соответствующими последствиями, максимально оградив собственное население от контактов с внешним миром. На фоне украинско-российского конфликта американский президент прямо вот сейчас требует у американского сената разрешения на продолжение политического и военного давления относительно руководства такой страны, как Сирия, которую с завидным упорством отстаивает перед мировым сообществом господин Путин. И в этом его упрямстве мы видим много аналогий с его многолетним непонятным для нас интересом гражданину Януковичу. Правящая элита сирийского общества вся, без исключения, являются представителями религиозного культа алавизма, ритуальные и догматические аспекты которого держатся в строгой тайне от подавляющей части населения страны, не являющихся алавитами. По сегодняшний день европейские исследователи религий так и не смогли ознакомиться с основными доктринами алавизма из первоисточников. Что же роднит Россию с этими всеми тоталитарными режимами? С другой стороны, нас также интересует, почему опять, как в старые добрые советские времена, Россия оказалась снова в полной изоляции от этого проклятого загнивающего Запада, где, рискуя собой, живут семьи некоторых ваших и наших политиков, где по колено в гнили и навозе учатся их страдающие дети. Московский Кремль – это комплекс крепостных сооружений для размещения правящей элиты. Россия является одной из немногих, если даже не единственной страной в мире, где правительство сидит в крепости. В других странах президенты, короли и королевы размещаются максимум во дворцах, не несущих в себе военной или оборонительной функции. Современный мир неуклонно стремится к открытости и прозрачности, к отмене всех границ и неуклюжих мракобесных ограничений вместе со всяческими древними табу. При этом народные избранники, как старые добрые феодальные времена, прячутся от всего мира и, главное, от своих избирателей за высокими крепостными стенами, запакованными мертвыми людьми. Да, мы понимаем, что Кремль это лишь символ, символ власти, и в условиях современной войны никакой оборонительной функции нести не может. Но опять же, символы правят миром. За несколько месяцев украинской революции на территории страны было разным способом демонтировано десятки памятников ленина. Само явление окрестили словом Ленинопад. Стихийный демонтаж гранитного вождя в центре Киева стал воистину переломным моментом всего революционного процесса. Естественно, многих людей, даже абсолютно равнодушных ко всему наследию Владимира Ильича Ленина, которого, кстати, дураком мы не считаем, умный был дядя, просто шокирует этот украинский ленинопад. Ну зачем валить памятники? Что это за организованный вандализм? Памятники – это же история. Со времен советской власти в Украине насчитывалось несколько тысяч изваяний Ильича всех видов, не считая огромного количества бюстов. Это своего рода система, завязанная на главный центр – мавзолей Ленина и его тело. Великие мыслители 20 века Карл Юнг, Зигмунд Фрейд и Владимир Вернадский в своих работах рассматривали феномен так называемого «коллективного бессознательного» или эгрегоров, которые управляют мыслительными процессами людей, объединенных под общими символами и знаками. Чему стоило бы посвятить отдельную программу? Не знаю, кто именно стоит за нашим Ленинопадом, но демонтируя Ленинские изваяния, согласно древним знаниям, украинцы освобождаются от определенного энергоинформационного поля, завязанного на мавзолей с мумией. Еще раньше коммунисты, пытаясь построить новое общество, боролись уже с христианским эгрегором, взрывая храм. На руинах храмов давно ушедших цивилизаций можно в огромных количествах найти следы борьбы с изваяниями древних богов, которые в какой-то момент становились для людей носителями враждебных энергоинформационных полей, программирующих население на определенное восприятие окружающего мира. Да, это все попахивает неким вандализмом. Но можно ли считать явным вандализмом желание хозяина избавиться от симпатичного осинного гнезда в центральной комнате своего дома? Мы не совсем понимаем, как именно работает система гранитных изваяний, завязанная на конкретное Мертвое тело, заготовленное определенным образом. Но если кто-то тратит на ее создание и поддержание громадные средства, значит, для кого-то это жизненно важно. Ну, давайте, хохлы, свалите все памятники Ленину, и, наконец-то, заживете жирно. Но не все так просто на самом деле, ребята. Люди защищают. Что защищают? Объясните. От бандер от ваших. От каких наших? От тех фашистов. Каких? Западенщины. Они здесь есть? А если бы их не было, они, они были бы здесь. Что вы смеетесь? Откуда у вас такая информация? А потому что я здесь прожил, знаю уже. Они здесь были вообще хоть вот раз за да вашу если... жизнь? Они здесь появлялись? Если бы их не было, они были бы здесь. Так, а здесь их не было вот, на протяжении вашей жизни, они только появились. Бандеры за это Вот, Зайты, вот граждан, если бы их здесь не жизни было, жизни. вот этих вот этих солдат, они были бы здесь. На основании чего вы так говорите? Потому, потому что немцы, фашисты. И нет вины этого человека в том, что в его голове творится бардак. Не каждый будет тратить время на то, чтобы читать книжки и сидеть в всяких там интернетах. Но вина в этой интеллектуальной трагедии лежит на журналистах и общественных деятелях, готовых сознательно загаживать мозги простому рабочему люду, превращая их в элементарных зомбаков. В России, оказывается, тоже есть достаточно активные и известные националисты. Один из них, Борис Миронов, на днях решил обратить внимание российской общественности на так называемых бендеровцев, а в первую очередь на их лидера Степана Бандеру. Вы хоть биографию Бандеры, самую маленькую, в любой энциклопедии откройте и прочитайте. Мужик-то отсидел в концлагере Заксенхаузен с июля 41 -го года по декабрь 44 -го года. Это в том самом Заксенхаузен, где убили Якова Джугашвили. У него ведь два брата были уничтожены в Освенцим, в концлагере. Ну, правда, не от рук немцев, их там забили такие же военнопленные, но польские. Страшно осознавать. Но, судя по комментариям в российской благосфере, такие моральные авторитеты, как Макаревич, Шевчук, Бутусов, наконец, Земфира, стали настоящими изгоями в российском обществе. И массово люди предлагают срочно эмигрировать туда, к хохлам, бандеровцам, к фашистам. И только лишь потому, что они рискнули высказать свои антивоенные взгляды. Что же с нами случилось? Жили же Люди как люди, и вдруг все стали. Цитирую классика. Господин Познер на днях высказал свое мнение. Я работаю на телевидении. И я внимательно смотрю программы, имеющие отношение к общественно-политической тематике. В первом канале, на втором. Так вот, я этот вопрос хотел бы ставить Владимиру Владимировичу Путину. Какая ваша цель? Объясните мне, пожалуйста, что вы хотите. Потому что то, что происходит, превращает народ, поймите мои слова правильно, в быдло. В том смысле, что это не думающие, все принимающие, на все аплодирующие, националистическая такая вот направленность. Степень и качество откровенного вранья в эфире российских телеканалов уже, наверное, шокируют даже бабушек в глухих сибирских селениях. А нам, непосредственным участникам и свидетелям всем известных событий, становится просто не по себе, когда мы видим эту ложь. А история знает множество примеров, когда подобное искажение действительности приводило впоследствии к массовой гибели людей. Действительность не терпит подобного на над собой. Она жестоко мстит потом за это, принимая в качестве компенсации людские души. Любая психическая активность, в первую очередь связанная с потоком мыслей, генерирует некое психическое биополе, манифестируемое в пространство, несущее в себе ярко выраженные индивидуальные особенности, структуры как самих мыслей и чувств человека, так и эмоций. Если поля встречаются в пространстве с другими, подобными себе, такими же полями, имеющими схожие характеристики, то по принципу подобия они складываются. В определенной конфигурации, создавая эффект резонанса, они возбуждают одно общее коллективное поле, которое после определенной критической массы возбуждения становится намного более энергоемким и сильным, чем суммарное количество полей участников его сотворивших. Это и есть так называемый эгрегор. В дальнейшем он уже может сам на подсознательном уровне программировать попавших под его влияние людей. Мы все тут зомби, так как каждый из нас живет с определенным набором установок, которые вложили нам в головы еще в детстве. Но при этом все мы в своем окружении часто встречали людей, изменившихся до неузнаваемости за короткий промежуток времени из-за, например, неудачно подвернувшейся прочитанной книги. Вся проблемность и даже опасность для нас от нашего же коллективного бессознательного заключается в том, что на него при понимании механизмов его устройства и жизни можно оказывать очень сильное воздействие, качественно изменяя его в любом нужном для оператора направлении. Эти малопонятные современному человеку механизмы и лежат в основе так называемого зомбирования населения. От украинских зомби российским зомби наш пламенный привет. Давайте думать вместе и больше прислушиваться к мнению тех людей, кто зарабатывает себе на жизнь самым честным путем. А это поэты, писатели, музыканты. Если, конечно, ранее их творчество брало вас за душу. Кому Кобзон, кому Шевчук, кому вечно молчащий Лепс. Выбор за вами. До наступного коннекта в качестве бонуса. Патриотически настроенные жители российского Белгорода активно присоединяют украинский Луганск к России, устанавливая на местном государственном учреждении триколор вместо двуколора.